Вкусного всем! Сегодня будем готовить песто. Заодно часть заготовим на зиму. Его можно было приготовить и зимой, но тепличный базилик не имеет и десятой доли того вкуса и запаха, в отличие от летнего грунтового. Для зеленого песта а именно его мы будем готовить необходим самый сочный и самый пахучий базилик, который вы можете найти. Ведь в переводе с итальянского песто значит растирать то есть растирать базилик, чеснок и кедровые орешки в однородную пасту. Раньше это делали в ступке, мы же будем измельчать в блендере. Помимо чеснока, базилика и кедровых орешков, кстати зеленый песто делают не только из кедровых, но на опыте скажу из кедровых в разы вкуснее. Так вот, нам еще понадобится оливковое масло самого высшего качества, самого первого отжима, с устойчивым оливковым ароматом. Я использую агурелио, греческое из ранних оливок, да простят меня итальянцы, насыщенный и вкусом, и запахом, с фруктовыми нотками и пикантностью. Но можно и обычное оливковое экстра -виджи. Также необходим итальянский твердый сыр, лучше всего пармезан, еще лучше выдержанный пармезан ориджан, а еще лучше смесь пармезана и пекарина, итальянского овечьего твердого сыра и совсем немного соли. Как правило, мы готовим много песта, сезон сочного базилика долох, а песто с пастой хочется круглый год. Как я говорил, мы все будем делать в блендере, но чтобы облегчить ему задачу, нарежем сначала базилик, удалив жесткие стебли. Если их молоть в блендере, ничего кроме жестких нитей вы из них не вышмите. Натрем сыр, пармезан, терпкий, насыщенный, его тут сложно заменить, а также пекарина. Это сыр типа пармезана, но из овечьего молока. Он более солоноватый, более ароматный. Из одного него было бы слишком сырно, а так эта добавка тут в самый раз. Нарежем крупный чеснок, только лишь из-за уважения к блендеру. Целиком кусочки будут замедлять процесс измельчения. И наконец само измельчение. У нас большой объем ингредиентов, поэтому все будем делать порциями, которые затем смешаем. В данном случае все по третьей. сначала треть чеснока, добавим, затем треть кедровых орешков. Кстати, для песта и вообще я рекомендую покупать кедровый орех мелким оптом по полкило или килограмму и хранить затем в холодильнике в плотно закрытой таре. Добавили сыр пармезан и пекарина и зальем все это третью маслом таким ароматным, как рощи Средиземноморья и взобьем на средней скорости в однородную массу. Секунд 30. Затем добавим зелень базилика, но не всю треть, а только часть, иначе она не будет перемалываться порциями. Смололи порцию еще чуток, пока вся треть не будет измельчена. В конце добавим треть соли и все еще раз забьем. Теперь переложим в емкость нашу треть. И быстро повторим процесс измельчения оставшихся двух частей. Емкость, кстати, желательно не металлическую. Измельчили все, что у нас было. Перемешаем и будем готовить все к заморозке. Да, мы будем замораживать песто в морозилке. За полгода он там не потеряет своих вкусоароматических качеств. Для этого в пакет из пищевой пленки я кладу около 5 ложек с горкой готового песта. Это около 300 грамм. Как раз на пачку пасты из 400 грамм. Такой вот пакетик. Затем зимой его можно легко разрезать на более мелкие порции по желанию. Быстро расфасовали и сразу в морозилку. В холодильнике же готовый песто хранится до 5 дней в плотно закрытой баночке. Больше не советую, теряет вид. С ним даже просто одна паста без каких-либо добавок в виде мяса или рыбы становится самодостаточным вкуснейшим блюдом. Когда-нибудь зимой оставьте в пасте пару-тройку ложек воды, в которой она варилась, добавьте песто, пропорцию я указывал раньше, и перемешайте, не подогревая, конечно. Аромат лета на всю квартиру вам обеспечен. А вкус, терпкость сыра, сливочность хорошего оливкового масла, легкий привкус чеснока на основе вкуса базилика и рождающиеся послевкусие кедровых орешков, это просто шедевр лигурийской кухни. Вкус, запах и цвет, если вы не готовили раньше, вы точно обалдеете от всего этого. Это вообще не сравнится с тем, что продают в магазинах под названием песто. Приятного аппетита! Бон bon аппетито! И ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!